ГСП онлайн. Городские новости сейчас. Все самое важное за эту неделю. Помощь малоимущим в общественной приемной, обсудили соцконтракты. По нескольким статьям 4 года за нечестную продажу и мошенничество. Под прессом индивидуальные предприниматели боятся потерять бизнес из-за давления. Немного задолжали. Водоканал накопил долг по налогам в 120 миллионов. И отлов, прививки, стерилизация. Вопрос о безнадзорных животных обсудили в Госсовете. Смотрите прямо сейчас. В Ухте прошел ряд мероприятий, посвященных Дню вывода советских войск из Республики Афганистан. 31 год назад последняя колонна советских военных покинула границы жаркой республики. Война, в которой участвовали наши соотечественники, длилась 10 лет. За эти годы там побывали тысячи и опытных военных, и молодых солдат. Сейчас они, взрослые люди, ежегодно отмечают эту памятную дату. Первым в списке торжественных мероприятий стал вечер «Дорогами Афгана», который собрал ветеранов, а также родных и близких участников этой войны. Находимся на правильном пути. То, что мы отмечаем эту дату, может быть, она чуть-чуть с горечью в каждом сердце того, кто прошел. Особенно это касается, наверное, родственников, родных и близких, которые потеряли своих сыновей, может быть, мужей в этой войне. Но, несмотря на это, мы их не забываем, всем чтим и с гордостью понимаем, что эти ребята выросли в нашем городе, в нашем дворе. Давайте не будем их забывать. По примерным подсчетам, война в Афганистане унесла минимум 15 тысяч жизней. Среди погибших были и ухтинцы. Каждого из них помянули минутой памяти и возложением цветов у мемориала «Черный тюльпан» утром 15 февраля. Впоследствии, спустя годы после вывода советских военнослужащих из Афганистана, эта дата была объявлена в России Днем памяти всех воинов-интернационалистов, защищавших интересы страны за ее пределами. В общественной приемной Ухты прошла прямая линия на тему «Социальный контракт. Новая мера социальной поддержки». Проект в Коми осуществляется с 2020 года и включает в себя выплаты людям, попавшим в трудную жизненную ситуацию. Такие контракты заключаются с теми, кто ищет работу, пытается получить профессию или пройти дополнительное обучение по уже имеющейся, занимаются организацией крестьянско-фермерского хозяйства или преодолевают иную трудную жизненную ситуацию, например, не имеют средств на содержание многодетной семьи. Трудоустройство, выплата в размере 14 868 рублей выплачивается. При втором направлении такая же сумма. Кроме того, на обучение еще дается не более 30 тысяч. Это стоимость обучения выплачивается гражданину. И при четвертом направлении также выплата пособия в размере 14 868 рублей. А на открытие фермерских хозяйств и индивидуальное предпринимательство выплачивается не более 250 тысяч рублей на приобретение основных средств. Но, как отметили собравшиеся на прямой линии, просто получать деньги и не прилагать к этому усилий не получится. В Центре соцзащиты уже были случаи, когда претенденты просто отказывались от субсидий после того, как на них начинали оформлять программу социальной адаптации. Согласно документу, получатель соцподдержки должен каждый второй месяц отчитываться, проделал ли он работу, чтобы выйти из трудной жизненной ситуации. Но, тем не менее, есть и те ухтинцы, кто уже вступил или подумывает вступить в эту программу. Для того, чтобы узнать информацию, необходимо обратиться в орган соцзащиты. Ухтинский суд вынес приговор риэлтору, который был признан в совершении ряда преступлений. Так, мужчина в 2017 году незаконно завладел квартирой женщины, злоупотребляющей спиртным, после чего оформил дарственную на другого гражданина, также страдающего алкоголизмом. После чего последний выдал нечестному риэлтору доверенность, с помощью которой жилплощадь была продана ничего не подозревающим людям. Впоследствии покупатели так и не могут в полной мере пользоваться квартирой. Право пользования осталось за детьми первой хозяйки, которые на момент осуществления мошеннической схемы проживали в государственном учреждении. Также мужчина, договорившись с другой фигуранткой дела,
обналичили материнский капитал последний, оформив сделку купли-продажи. При этом не выделили в жилом помещении долю для детей. Полученные от сделки деньги фигуранты поделили между собой. Приговором суда мужчина был осужден по совокупности преступлений на 4 года лишения свободы. Соучастница получила условный срок. Мы испытываем прессинг, что впоследствии грозит прекращением нашей деятельности. С таким заявлением к нам обратились предприниматели, которые осуществляют междугородние перевозки из Ухты в Сыктывкар и обратно. В последнее время проверки стали постоянными, при этом мы облагаемся штрафами, не всегда оправданными. Перевозчики, работающие по данному направлению, занимаются этим уже с десяток лет. С марта прошлого года они все получили лицензии на право осуществлять как регулярные, так и заказные поездки. Вот только с конца 2019 года работать стало очень сложно. Виной тому постоянные проверки должностных лиц. Составляют акты, заранее видя, что у нас есть и договор фрахтования с заказчиком, и акты, вернее, список пассажиров, который необходим, и также необходим заказ на ряд. У нас все это есть. Все это видя, они начинают... довязаться больше не до чего, они начинают составлять, что у нас нету карты маршрута. Осуществление перевозок без карты маршрута – это так называемые заказные перевозки, которые не привязаны к определенной периодичности, то есть могут сдвигаться по времени по согласованию с пассажирами. Во время поездки они могут останавливаться и изменять направление, также если пассажиры того захотят. К примеру, довести их не до автовокзала, как указано в рейсовых автобусах, а высадить людей поближе к той же республиканской больнице. Но, несмотря на этот нюанс, перевозчикам выписывают штрафы как раз за это – изменение маршрута, отсутствие маршрутной карты. Хотя при осуществлении заказных перевозок закон этого не требует. Штраф за это 300 тысяч. Если раньше работники транспортной инспекции сначала доказывали, а потом накладывали, то сейчас МУГДН сначала накладывает, а потом уже это ваше право идти и доказывать это в суде. Правы мы, не правы. Мы раньше платили штрафы, но уже полгода уже начали их просто по суду стараться отбивать. При этом, осуществляя перевозки, они стремятся соблюсти все правила. Над качеством перевозок постоянно трудимся. Вот только в СМИ то тут, то там нас называют нелегалами, что в корне не соответствует действительности, говорят индивидуальные предприниматели. Они все лицензиаты, они теперь все легальны. Все платят налоги, поскольку они не могут получить лицензию, не образовав, не зарегистрироваться в качестве предприятия или в качестве юридического лица. Все они по условиям лицензионных требований обязаны иметь в своем штате водителей, с которыми заключены трудовые договора. Все обязаны иметь в своем штате специалистов по обеспечению безопасности дорожного движения. Поэтому данный вид перевозки, он также безопасен, как и регулярный. Перевозчики сетуют, складывается устойчивое ощущение того, что все эти действия лоббируют интересы определенного человека, который впоследствии может получить монополию по направлению Ухта-Сыктывкар, соответственно и сможет устанавливать свои правила. В числе возможных изменений герои сюжета называют повышение цен, изменение частоты рейсов и замену так называемых микроавтобусов на авто с гораздо большей загрузкой. Все это негативно скажется в первую очередь на потребителях услуг. Фактически связь между Ухтой и Сыктывкаром для жителей Ухты, оно ухудшится, поскольку транспортное обеспечение, соответственно, будет меньше. Избавивших от индивидуальных предпринимателей, осуществляющих работу по заказам, конечно, это нарушение антимонопольного законодательства, те же самые, как, кстати, и налогов. Естественно, поступление в бюджет налогов будет меньше, рабочие места, естественно, упадут. Чтобы не быть голословными, перевозчики приводят цифры. 12,5 миллионов рублей. Это сумма штрафов, наложенных на них. Из них только за последние месяцы 700 тысяч было отменено судом за отсутствием события правонарушения. Но бесконечные судебные тяжбы вытянут последние силы из кого угодно. Теперь они написали жалобу на неправомерное действие надзорных органов. В конце февраля должен быть ответ и оглашены результаты прокурорской проверки, которая теперь идет.
120 миллионов. Такой оказалась задолженность самого крупного коммунального предприятия Ухты по налоговым отчислениям. Информацию разместили на официальном сайте Управления Федеральной службы судебных приставов по Коми. Межрайонным отделом структуры по исполнению особо важных исполнительных производств в одно были объединены 16 производств в отношении МУП «Ухта-Водоканал». Все они коснулись задолженности по налогам и сборам. Для взыскания фискальных платежей судприставы-исполнители обратили взыскание на денежные средства должника в банке и дебиторскую задолженность. Ограничили до 50% расходные операции по кассе. Часть долга предприятия перечислила напрямую налоговым органам, о чем последние немедленно известили службу судприставов. В результате принудительного исполнения в бюджет перечислена вся сумма задолженности. Одну из злободневных тем для ухтинцев обсудили в Госсовете Коми на заседании комитетов. Разговор коснулся обращения с животными без хозяев, проще говоря, с бродячими собаками. Так, на совещании было озвучено, что из республиканского бюджета муниципалитетам выделят средства для организации питомников для бездомных барбосов. В планах сумма в 36 миллионов рублей на проектно-сметную документацию и строительство или реконструкцию 6 приютов на территории Коми, в том числе и в Ухте. К слову, расходы на содержание бобиков возрастают кратно. Ранее это было 1500 рублей на один хвост. Теперь гораздо больше, так как в перечне нормативных требований, к примеру, оснащение приюта для бездомных животных системой видеонаблюдения. Методика обращения с собаками останется прежней. Это отлов, прививки, стерилизация. После животное проведет 10 дней в карантине, а потом не исключается факт его возврата в прежнее место обитания. Отдельные животные по показаниям будут оставаться в приюте навсегда.